Ну, одна, получается, одна пустая. Я поняла. Ну, ясно. Можно сказать, чем это закончится, потому что здесь очень важно. Фактор. Вообще можно сказать, что в 2012 году борьба России с Россией была сразу на нескольких площадках. Китая, России и США. В США им нужен был Обама, они его получили. В Китае они убрали человека, который явно не боялись его очень. Значит, Хосила, это был секретарь ЦК Компартии Китая по госбезопасности. Он говорил на том, что его такой приличный человек, по-моему, Чан, он делал бизнес с англичанами. Ну и после он был любовником жены вот этого господина Хосила. Такая известная такая гламурная адвокатесса. Но он не идет в процесс. Он классно получит, он как такого же. Вот. И когда эти ребята поняли, что он разрешит, они он сказал, скандал, моя версия, вот. Но я, знаете, я вообще не люблю систему после историки только не любят, я в этом отношении не очень говорить, что я в таких ситуациях не люблю, а следует потом важного количества дела, меня оставить только на судилище. Кстати говоря, нам рассказывают, что в июле 2012 года вообще еще нет человека, ну, поскольку я других криминологов, я пойдем, у меня первый вопрос такой, площадь такова, что если там все эксплуатации не возьмут, они все станут рядом, и в режиме там лента должны быть друг друга расстрелять. Там они не там все не замечают. Но традиционно все, конечно, вопрос не ставят, потому что вы сказали, что стреляли, как устроена процесс православной науки, возвращаясь к нашим ильичам, Рокфеллеры, тема связана с Ватиканом. Именно его папы, это безусловно еще одно ослабление позиций Рокфеллера. Да, и две другие площадки. Значит, Обама нужен был, Обама поведен, а вот у нас здесь не получилось, как родственники, по-моему, ставили на другую фигуру, да, хотя Бурсилая убрали, но Си Цзиньпин, которого родственники считали, что не будет играть в игры, он недавно сделал заявление. Он сказал, что если мы будем привести как Горбачев, то мы точно как Горбачев. Поэтому мы должны вести себя по-другому. То есть он сейчас глаза общества, он абсолютно негатив, абсолютно малолет. И вообще, китайцы не большой проблемы. Как их это больше всего, потому что китайцы будут разрушение Китая по советской модели, для них будет относиться такую кровь, что мало не покажется. Поэтому, когда были события Наталья Мэй в 1989 году, которая нам представляется как студенты вышли торговать, что это началось. Но если это студенты торговали, почему студенты, которые оказалось, это студенты на самом деле погоняли. На самом деле, это был самый настоящий переворот, где китайского Горбачева поставили на место. И в результате Китай это было не как у нас. Она вот такая китайская традиция. Я понимаю, что члены китайского политбюро было трудно оставить прекрасно, что отбор бюджета, потому что там есть внуки, племянники и дети. Но они сделали единственное нужное. Так, кстати, я хочу напомнить, что трудовую комиссию там Горбачев, который активно говорил о разных государствах и так далее. Вообще, те, кто помнит эти времена, я напомню, что Горбачев очень сильно катался по странам социалистической власти, демократии. У него сорвалось только в Румынии, где ничего не будет. И на Кубе. На Кубе совсем не прокатило, потому что когда Горбачев приехал в Израиль, на Кубе нечто вроде перестройки, те люди, которые смогли ориентироваться
вы, ребята, с этим аккуратнее. И, по-видимому, судя по тому, что происходит сейчас в Африке, в Ливии, по-видимому, ставка сделала на традиционный способ решения вопроса. Война и мир. То есть, то, что мы сейчас видим в Африке, они очень удивились, что спад Африка не попадает в фокус, поскольку, ну, на Африку, с одной стороны, система следует, а с другой стороны, какая-то информация просто не проходит, поскольку Африка – это зона ресурсов. Делали его брата руководителем был принцип парк, королева, он работал в ответственности гепарда. Если гепард индустрия, это крупнейшая корпорация 20 века, значит, он немецкая разведка выросла один раз гепарда. Сама гепард индустрия, крупнейшая корпорация в мире, она вот в одном очень известном в 19 году он придумал расходы и положил план химического военного плана. Когда мы говорим о немецком военном которые живут под водой, которые которые и так далее. То есть вот нынешнее собрание Государственного клуба, оно ситуация. Июнь, доклад Морган Стэнли менеджмент. Это Морган Стэнли менеджмент в докладе зафиксировала, что и что нужно конфликтовать состояние правосудия, а также решить спекулятор, что вложил деньги, то есть все 24 необходимости конфискации положить деньги. И вот это очень интересно. Интересно, что известно, что в месяцев были первое полугодие вакансии, это то, о чем я сказал, евреи писали французские газеты, те как-то откликнулись на то, что делают арабы. Появились вакансии, и компания была но около миллиона людей. И